И мы смотрим опять сплетни. И опять сплетни мы будем смотреть на новом оракуле. Я вам сказала, что я сделала целый день. Я сидела и делала 2 оракула с рунами. Это очень серьезный оракул. Я приклеила на обычные карты, но это совершенно другое значение. То, что это работает это уже лет 30. Человек, который это, в общем-то, основу изобрел, Нина она, которая сделала большой вклад в эзотерике в нашей жизни. Опять сплетни о вас и кому уже прилетело. И мы будем смотреть, какие сплетни там, от кого чего, и что им там прилетело. Зайчики, мальчики, огурцы. Что за сплетни, от кого? Будем смотреть. Так. И будем смотреть. Ох. Сплетни от того, у кого язык чешется. Упали у меня карты. Это хороший знак. Падают, хотят смотреть. Падают карты. Новые, гладкие. Так, что за сплетни? Сплетни касаются человека-мужчины. Почему-то часть сплетен касается ваших отношений с мужчиной каким-то или с мужчинами. От кого сплетни? Что это такое за такие чудики-мудики? Знаете, это люди такие, которые не хотят подчиняться, почему-то подчиняться не хотят. Но в то же время они слабоваты, хотят прислушиваться к своему внутреннему голосу и хотят показать, какие они необыкновенные. Это люди эгоисты. Они делают всегда часто по-своему, но это по-своему не всегда бывает во благо. И даже они хотят это сделать во благо себе, а получают не во благо себе. Что это за... Тут женщины идут. Я сказала, языки, которые чешутся. Завистливые языки, которым кажется, что у других всегда все лучше. И 5 копеек у них не такие, как 5 копеек. У них лучше 5 копеек, лучше блестят. И трусы в горошек. У вас лучше. У вас горошечки в синий цвет, а у нее она купила, а у нее фиолетовый. Что это за люди такие? Они не понимают никогда ситуацию. У них всегда уныние, и видят они все в черном цвете. Их колодец жизни вообще засорен. Вот что показывает 2 руна. Языки-то чешутся, но в другую сторону. Язык закрутился и в попу воткнулся. Они делают всегда застой не только людям, но и самому себе. Они засорены. Это просто как мусорная яма. А поэтому они и завистники, поэтому они и сплетницы, и сплетники. Они уже себе перегородили путь. Тут идет, вот я сказала, женщина, а здесь идет, что есть какой-то и мужчина. И сплетни еще слагаются еще из-за мужчины, который, на которого они позарились, или чем-то, может быть, у кого-то начальник, у кого-то любовник, у кого-то муж. Но здесь они сплетничают, потому что хотят таким образом, чтобы у них открылись пути, дороги. Выход из их тяжелого состояния, их судьбы. Но получается, что они хотят сделать перелом в жизни, не своими усилиями идти вперед, я сама, а взвалить и во всех неприятностях винить других. И вот эти сплетни, они именно основаны на том, они слабы. И они таким образом хотят перешагнуть и сделать свою судьбу счастливее. Но Вселенная-то есть, она все видит. Она видит, как вы и реагирует на них. Когда говорят, бумеранг никто не отменял, нет никаких бумерангов. Есть Вселенная и есть силы.
добра и зла. А теперь мы посмотрим, кому из них, это мы убираем, кому из них уже прилетело. Ну, уже за свои сплетни, за фигню. Так, мужичонке какому-то прилетело. Бабенке тоже прилетело. Так, кому прилетело? И смотрим, вот кому прилетело. Прилетело какому-то мужичонке. Мужичонка маленький, завистливый, эгоист. И еще человек, знаете, какие есть такие мужчины? Если женщина вдруг ему отказала, как я говорю, не дала, то он наврет с 3 короба, как он крутился и вертелся. Но его чебуречек на кончике овечек ничего не может. Так, трыкс-прыкс. Так, кому, чем им дофигачилось? Сейчас посмотрим. Кому прилетело? Тут какой-то вот мужчина, ему прилетело, который завидует. Вы знаете, вот так, будто вы ему отказали, или вы его послали, или ушли от него. Ну вот что-то такое. Обиделся, и он сплетни складывает. Эта руна действительно... Человек как бы хотел бы наладить отношения, но, знаете, он идет не тем, чтобы наладить и примириться. Он идет, чтобы оскорбиться и оскорбить других. И ему уже пришло, потому что у него разорвались какие-то отношения деловые, и он потерял в деньгах. Вот ему как прилетело. Второе, кому прилетело, то уже за все эти сплетни, и вы это переживали, а не надо переживать. Берите, как я вас обучала, энергию этих сплетников-завистников на себя, чтобы у вас увеличивались материальные блага. Кого еще долбануло? Кого долбануло-то еще? За сплетни, за ужасы, за переживания, за ваши. Долбануло тех, которые хотели через вас получить какие-то материальные блага для себя. А получили они конец без конца. Конец без конца. Они хотели получить плоды за счет вас, я только же и говорила. И вот сейчас они получили, то есть они как по кругу получилась белка в колесе. Они не могут выскочить из этого колеса. И кого еще нафигачило? Нафигачило, который считал, что все прибыли и все в их руках. Все радости жизни, все в их руках. Они хотели получить благо, но у них завершилось, и Вселенная поставила на них печать. И у них идет в чем завершение? У них... Они потеряли какого-то человека, вот это вот последнее мы смотрим, руна 14. Они потеряли какого-то человека, который давал им, может быть, благо, может, зарплату. Вот здесь вот такая потеря, которую вернуть невозможно. И сейчас мы посмотрим четко. Не люблю говорить совет. Но что нам сейчас они скажут? Какой совет для вас? А для вас вперед! Вперед! Это одна из лучших рун. Вперед, вперед и только вперед. И ни шагу назад. Успех в делах, доход, хорошее настроение и хорошее здоровье. А теперь сейчас смотрите меня, слушайте меня. Всю энергию зла, которую на вас посылали сплетники. Прям за мной повторяйте. Я забираю всю вашу энергию зла. Те, кто мне завидует, кто по мне сплетничает. Я забираю эту энергию себе и забираю их в увеличение всех своих материальных благ. Я забираю это себе. Это принадлежит мне по праву великих прав. Да будет так.